Зашел в игру и понял, что до Т-80У тебе как до Луны пешком? Во время боя на только сегодня купленной 34-очке не можешь пробить финский КВ, какого-то черта оказавшегося у врага. И поэтому, просматривая ранг убившего тебя противника и увидев там цифру 100, проклинаешь проклятого донатора и его семью до 5-го колена, а заодно и криворуких разработчиков, создавших эту, с позволения сказать, недоигру. А после очередного поражения с грустью смотришь на КВ-1 и понимаешь, что еще не хватает 10 тысяч серебряных львов до его покупки. Привет! Меня зовут Алексей, и вы на канале Gloomy. Сейчас я расскажу о том, как без рублей, долларов и золотых орлов получить премиумную технику, усилители, декораторы и много другого полезного и не очень платного контента. Внимание! Не нужно тратить ни копейки реальных денег. От вас требуется только более-менее частый вход в игру. И нет, ночевать с компьютером в обнимку для этого не потребуется. Лично я выполнял задания в среднем по часу-два в день. Обратите внимание, что средний по эффективности и цене танк 6-го ранга, вроде немецкого Леопарда 1А1 L-Drop 44, War Thunder стоит как добротная AAA игра от Ubisoft или Bethesda. Досмотрите ролик до конца, я расскажу, как неплохой набор премиальной техники можно получить абсолютно бесплатно, используя только магазин военных облигаций. Танк, самолет или корабль, купленный за облигации, зарабатывает в 1,5-2 раза больше денег и опыта, чем такой же, только за обычное серебро в основной ветке исследования. То есть за один бой можно получить больше серебра и опыта для изучения и покупки новой боевой единицы, без куплена за свои кровные премиум аккаунта. Думаю, такой способ будет интересен всем, кому по-настоящему нравится игра и кого останавливает оплата за скорость прокачки. Премиум техника даже 1-3 рангов даст вам хороший буст на старте игры и позволит решить, нравится ли вам игра и стоит ли тратить на нее свое время и нервы. Главное – действовать с умом. Обычно в начале игры постоянно не хватает серебра, и это нормально. Пока научишься защищаться, целиться, стрелять и бомбить, изучишь режимы и карты, потратишь кучу серебряных львов на ремонт сожженной противником техники. У многих просто опускаются руки, когда для покупки выстроенного КВ-1 не хватает пару тысяч львов, и надо идти в бой на старой технике снова и снова. В этом видео я расскажу о магазине облигаций, который можно назвать легальным щитом War Thunder, особенно для новичков. Но только при условии ежедневной игры и наличия достаточного количества свободного времени. Практически каждый, кто начинает играть в War Thunder, сталкивается как минимум с двумя нюансами этой игры. Неинтуитивным запутанным интерфейсом, а спустя некоторое время нехваткой серебряных львов для покупки открытой техники и прокачки экипажей. Если вы недавно в этой игре, то возможно ничего не слышали ни о каком магазине. Магазин военных облигаций поможет вам справиться со вторым нюансом, а я с первым. Итак, начнем. Военные облигации – это внутриигровая валюта War Thunder, получаемая за выполнение боевых задач. Военные облигации используются для покупок в специальном магазине военных облигаций. Попасть в магазин можно несколькими способами. Через меню игры «Магазин» в верхнем правом углу или через меню боевых задач. О них немного позже. За военные облигации на момент этого обзора можно приобрести следующие предметы. Дублеры 5 или 10 штук, тест-драйвы различной техники, усилители, декораторы, иконки игрока, различную технику, боевой трофей с акционной техникой. Магазин военных облигаций имеет свою отдельную шкалу прогресса. Успешное выполнение боевых задач позволяет улучшать магазин, увеличивая его уровень. Текущий уровень магазина военных облигаций и его прогресс можно проверить на странице магазина военных облигаций или в меню боевых задач. Всего у магазина военных облигаций имеется 5 уровней, с каждым повышением которого игроку становятся доступны к покупке новые товары. Ассортимент магазина меняется раз в месяц. Число дней, в течение которых можно потратить военные облигации в актуальном на текущем месяц магазине, отображается в левом верхнем углу в магазине военных облигаций. Каждая выполненная боевая задача повышает уровень магазина облигаций. Выполнено задач
0 – это первый уровень, 5 – второй уровень, 12 – третий уровень, 22 – четвертый уровень и 40 – пятый уровень. Для доступа к покупке премиальных товаров в магазине военных облигаций дополнительно требуется выполнение некоторое количества особых задач, подвида боевых задач, выполнение которых позволяет получить медали, открывающие доступ к товарам в магазине военных облигаций. Особые задачи не имеют срока действия, и их можно выполнять более одной в день. Открытые особые задачи располагаются в отдельной вкладке в окне боевых задач, а получить их можно, приобретя в магазине военных облигаций за небольшое количество облигаций. На данный момент 30. Текущий баланс военных облигаций можно проверить в любой момент, открыв магазин военных облигаций или меню боевых задач. Военные облигации не имеют срока действия и накапливаются на счету игрока. Максимальное количество военных облигаций, которое можно одновременно иметь на счету, 3600. Боевые задачи – это индивидуальное задание, доступное игроку в момент открытия для исследования третьего ранга любой нации. За выполнение боевых задач игрок может получить серебряные львы и военные облигации, специальную игровую валюту. Ежедневно игроку становятся доступны боевые задачи 3 уровней сложности для аркадного и реалистичного режимов. Всего для выполнения в день доступны по 2 задачи для каждого режима и неограниченное число особых задач, однако выполнение задачи отдельного уровня сложности сжигает аналогичную в другом режиме. Следующая выполняемая задача сложнее предыдущей, но и приносит повышенный доход, правда символически. Выполнение всех задач запускает таймер, который вновь откроет новые задачи через 22 часа. Награду за выполнение каждой задачи необходимо получить самостоятельно, нажав соответствующую кнопку в меню сразу после окончания боя, или в ангаре, в промо-блоке, или в меню боевой задачи. За выполнение задачи мы получаем 50, 75 или 100 облигаций, в зависимости от ее сложности. В среднем в день при выполнении обеих задач мы получим 150 облигаций, а в месяц в среднем 4500 облигаций при условии ежедневного выполнения всех задач. Боевые задачи делятся на несколько типов и требуют от игрока выполнения различных условий. Например, сыграть один или несколько боев, или одержать победы, заняв определенное место в итоговой таблице результатов боя. Сыграть один или несколько боев, получая в каждом бою нужное количество достижений. Уничтожить определенное количество игроков, управляющих определенным видом техники. Уничтожить определенное количество игроков, управляя определенным видом техники. Уничтожить нужное количество наземной техники, управляя определенным классом самолета и другие. Актуальная задача режима отображается в правом промо-блоке, а меню боевых задач вызывается нажатием на текущую задачу. В нижнем левом углу отображается баланс военных облигаций. Правее находится кнопка перехода в магазин военных облигаций. Выше – полоска уровня магазина облигаций и переключатель режимов меню боевых задач. Задача, отображающая в ангаре, изменяется переключением на другую технику или другой игровой режим. С повышением уровня сложности увеличивается не только награда, но и минимальный ранг техники для участия. По иконке боевой задачи видна ее сложность. Под каждым заданием находится кнопка замены задачи. Она позволяет сменить текущую задачу, если она вам не нравится или не подходит. С каждой заменой боевой задачи стоимость операции возрастает в серебряных львах, и при достижении определенного шага замена доступна только за золотые орлы. Если у вас есть серебряные львы, старайтесь выбирать задачи, подходящие под ваш стиль, наличие той или иной техники, и пропускайте задачи, изначально требующие много времени на выполнение или зависящие от удачи. Я, например, всегда выполняю Яблочко, Активист, Дредноут, Звездочеты, Каракурт, На вершине, Триумфатор, Трудные цели. И всегда пропускаю Все по плечу, Рука судьбы, Первая звезда, Тигр. Описание этих задач можно увидеть далее в видео таблице на экране. Особые задачи
Это специальные задачи, которые можно купить в магазине военных облигаций. Они самые сложные из всех и обычно требуют для выполнения больше времени. Однако эти задачи не имеют срока действия, и их можно выполнять более одной в день. Особые задачи находятся на отдельной вкладке в окне боевых задач. Успешное выполнение таких задач позволяет получить медали, открывающие доступ к наиболее ценным товарам, а также более ценную награду. Если вы нацелились купить в текущем месяце премиальную технику или боевой трофей с акционной техникой, то обязательно в этом же месяце необходимо выполнить 12 или 14 особых задач соответственно, так как в течение 7 дней следующего месяца заработать недостающее число облигаций можно, а вот выполняемые особые задачи после наступления первого числа нового месяца уже будут засчитываться за новый месяц. В начале каждого месяца в течение 7 дней вы будете наблюдать две вкладки в магазине облигаций с товарами, доступными для приобретения в прошлом месяце, и новые товары наступившего месяца. Что можно посоветовать при выполнении боевых задач и особых задач? При первом ежедневном входе в игру и получении задач обратите внимание, какие задачи выпали для каждого из режимов: авиа, наземные и морские сражения. При наличии у вас, конечно, соответствующей техники от 2 ранга и выше. Аркадные бои и реалистичные бои соответственно, они будут отличаться. Выполняйте задачи на том боевом рейтинге, на той нации и в том режиме, где у вас получается играть лучше и эффективнее всего, и где задания выпали легче всего для вас. У меня это танковые совместные реалистичные бои. Я играю только в этом режиме, за редким исключением. Нация СССР или Германия. Боевой рейтинг 4.0 или 4.3. В моем сетапе присутствует тяжелый танк, средний танк, зенитка, самоходка, а также 2 самолета. Тяжелый истребитель с подвесами, обычно это бомбы, и легкий истребитель. На этих сетапах я могу выполнять все задания, затрачивая гораздо меньше усилий и времени, чем при игре на более высоких рангах, а также одновременно зарабатывая серебряные львы и быстрее прокачивая экипаж, так как большинство техники из моего сетапа премиальная, купленная в магазине облигаций или полученная на марафоне. А изо дня в день, играя на одной и той же технике, выполняя задания, вы довольно быстро выведете свои экипажи в асы, что даст вам в дальнейшем преимущество в бою. В зависимости от выпавшей задачи, редактируйте сетап. Берите по возможности ту технику, на которой легче всего выполнить текущую задачу. Например, возьмите 2 тяжелых, средних или легких танка. Ремонтировать можно не только своего соотрядника, но и все ваши союзные танки. Просто нужно выполнять эту задачу, выезжая на легком танке. Критические повреждения легче всего наносить, играя за Британию. Или в совместном танковом бою, в реалистичных боях, на самолете с пушками крупного калибра. Это же касается и заданий с получением помощи. Задание «Каракурт» легко выполнить на самолете Швеции А-21 или зенитке ЗИС-12 за СССР. А еще на Пуме, играя за Германию. На зенитке СССР ЗИС-12 2 ранга проще всего захватывать точки, но только для задания 1-го уровня сложности. Всегда обращайте внимание на ранг техники, на которой надо выполнить задачу. А вот итальянская зенитка 3-го ранга подойдет для выполнения сразу нескольких задач. Еще для захвата хорошо подойдут легкие, быстрые танки и самоходки, например, американская М-18. Если задачу не получается выполнить долгое время, при наличии серебра лучше замените ее, не тратьте время впустую. Вы новичок и у вас нет большого выбора нации и техники, играйте на том, что есть. Зарабатывайте сколько получится облигаций и покупайте на них усилители, ветки для маскировки вашей техники, дублеры, которые помогут вам играть гораздо эффективнее. Облигации не сгорают, и их можно копить в течение продолжительного времени. А при превышении лимита игра предупредит вас, и вы всегда сможете вовремя их потратить. На мой взгляд,
Полезными приобретениями в магазине облигаций являются премиум техника, которая обновляется каждый месяц, танки, самолеты, корабли 1-3 рангов, усилители, дублеры 5 или 10 штук, боевой трофей, ветки для маскировки техники и, если вы все уже что хотели купили, самый дорогой предмет магазина – боевой трофей с акционной техникой, который можно продать на бирже. Это хороший вариант, когда вы решили приобрести премиум подписку, которая в период скидок как минимум 4 раза в год стоит на 50% дешевле при покупке от 3 месяцев. И при условии постоянной игры в проект, на мой взгляд, покупка премиум аккаунта гораздо эффективнее покупки премиум техники. Не стоит тратить облигации новичку на всевозможные бесполезные тест-драйвы техники, декораторы, иконки. Все это можно приобрести и потом, когда вы привыкнете к игре и наберетесь опыта. Через некоторое время вы сможете выполнять все ежедневные и особые задачи, и ваш ангар будет наполняться премиумной техникой, пусть и невысокого ранга. Например, в сентябре 2020 года передо мной стоял выбор: купить в магазине облигаций ящик с декораторами ветки, я не выкупил еще парочку таких, премиумный самолет, впервые добавленный в магазин облигаций в этом месяце, или боевой трофей с акционной техникой. Выбор был между ТА-154А1 и ящиком с трофеем. Решил купить Ташку, пусть она и мало пригодна для использования в совместных танковых сражениях, так как ящик с трофеем будет еще и в следующих месяцах и никуда от меня не делится. А вот самолета может уже и не быть, как это было с КВ-1Б. В текущем месяце, октябре 2020, выбор все тот же. Ветки, премиум танк или ящик с трофеем. Пожалуй, буду брать AMX-13М24 по той же причине. Для вас же выбор, скорее всего, будет другой, так как большая часть интересной техники из магазина облигаций у меня уже выкуплена. Конечно, в данном видео я не могу раскрыть все особенности использования магазина облигаций в игре, так как сам играю только в танковых реалистичных боях, и у каждого из нас будет своя стратегия использования магазина. Поэтому, новички, мотаем на ус полученную информацию, а ветераны игры прошу делиться своими секретами в комментариях под этим видео. Если нужны еще какие-то пояснения или более подробное видео о том, как составить сетап для выполнения задач, тоже пишите в комментариях. Всем постараюсь ответить. Спасибо за просмотр и удачи в сражениях. Жду всех на ежедневных вечерних стримах. Пока!